Всем привет! И я сейчас начинаю готовить обед. Ой, как в рифму получилось. Всем привет, я начинаю готовить обед. Ну ладно. И я не знаю, что готовить. Вообще не знаю, что приготовить. И, как всегда, в основном так получается, что из ничего можно приготовить конфетку. Что мы сейчас и сделаем. Я сейчас буду отваривать вот такие вот макароны. Поджарю вот такую вот одну морковку. Надо ими только размельчить. 2 вот таких помидора. Я это все обжарю вместе с луком и туда добавлю фарш. И какой-нибудь добавлю туда соус водички и какой-нибудь, может быть, вот такой. И все это поджарю, как сказала, водички, чуть-чуть сметанки, и будет очень вкусно. Макароны уже кипят вовсю. А я хотела эту сделать на терке, морковку, и передумала, сейчас я ее сделаю в блендере. И потом добавлю 2 помидора еще сюда. Получилось как на терке. Неплохо. Еще чуть-чуть добавила своей приправы. Какая красота получилась. Такое ощущение, как будто там тыква. Вы можете добавлять любую приправу, какая у вас есть. Соль, перец и чесночок я добавлю уже в фарш. Лук я обжариваю отдельно. Здесь у меня уже начинает жариться фарш. Он, правда, не совсем растаял. Я не знала, что буду готовить. А макароны уже сварились. Вот такие красивые макароны получились с фаршем. Все, кто кушает, приятного аппетита! Вкусный получился подлив или гуляш с фарша. Ну, в общем, вкусно. Но если кто-то будет его делать, то морковку потрите на терке. Будет намного лучше. А я, наверное, лень мне было ее тереть, и поэтому сделала на блендере. Ну, делайте на терке. А я сейчас искупалась, потому что пока фарш пожарила, как-то... Ну, волосы вообще впитывают в себя все запахи больше, чем тело. Поэтому пришлось искупаться, и я сейчас еду менять свои ногти. Как мне надоел красный цвет. Оно же не на каждый ведь день красный цвет, тем более маникюр. Потому что до этого были розовые специально для отпуска, красные были специально для свадьбы. И я еще до этого говорила, говорю, давай я у тебя красные сделаю там в пятницу, а потом приду в понедельник на следующей неделе и сразу их переделаем, потому что, ну, не на каждый день. Она говорит, можно было бы, конечно, но как бы все полно и не получается. Очень много людей, и как бы не можно меня никуда запихать. Так что сейчас поеду, переделаю их и сделаю такие светленькие, потому что, ну, надоели они мне. В общем, сейчас поеду. Как на улице холодно, это ужас. А мы стали машину ставить в другом месте, потому что где до этого ставили, там много деревьев, кустов. И зверечек, зверек стал в машину залазить. И не в машину, а вот под капот или не знаю, куда там они залазят. И, в общем, есть такая вероятность, что что-то может прогрызть. Поэтому я сейчас ставлю в другое место, где нету никакого ни зелени, ни деревьев. Ой, холодно. Ладно, поехала я. Это опять я. И я опять с красными ногтями. Я 15 минут простояла возле этого салона и прождала, и почему-то никого не было. Я знаю, что она собиралась в отпуск, но мой день, когда должна была прийти, он не совпадал с ее отпуском. То есть я не попала в ее отпуск. Значит, не знаю, что случилось. Я писала ей, писала дочке, и у всех одна галочка на WhatsApp. Не знаю, что там случилось. В общем, не суждено мне сегодня было сделать ногти другого цвета. Блин.
А если она в отпуске? Это еще недели полторы точно надо будет ждать. Черт. Ой, ну ладно, ничего не поделаешь. Ну странно, что у нас это не обговорили. Если мой день приезда совпал с ее отпуском, почему мы это не обговорили, не переделали? Не знаю. Но я домой приеду, я еще раз план посмотрю, что у меня в плане стоит. То, что я всегда все записываю. Иначе с головы вылетает все. Поэтому я себя приучила записывать, когда я иду, куда я иду, во сколько время, какой термин, если в школу на собрание, то когда и во сколько, на работу, когда и во сколько. Ну, вот такие вот всякие мелочи надо записывать, иначе я ничего не помню. Я сейчас приехала в Альди, хочу купить йогурт закончился, и я хочу еще, может быть, завтра или на выходных посмотрим, сделать пиццу. У меня все есть для пиццы, а сыра нет, так что я сейчас куплю йогурт и сыр тертый. Так, вот он, сыр, йогурт, и купила новогоднюю упаковочную бумагу. Вот эти вот 3 штучки, это гладкие такие, здесь в упаковке вот написано 2 метра, ойра 29 стоит, вот сегодня, 6-11, ойра 29. Ойра 79 стоит вот эта вот бумага, она бумажная, не гладкая, и в ней целых 10 метров. Вот здесь написано 10 метров. Так что, кому нужна вот такая вот упаковочная бумага, в Альди сейчас продается и очень дешево. Вот это вот у меня 6 метров, все вместе, это 40. Вот эти вот 3 штуки можно для дня рождения. Здесь даже стоит Herzlichen Glückwunsch, ну, самые лучшие пожелания. И вот это вот она двойная, красно-зеленая, бежевая, зеленая или синяя, и вот такая вот розовая на другой стороне. А это только с одной стороны такая вот цветная. А эти вот все новогодние. Так что кому нужно, бегом в Альди. И я еще купила тут 2 граната и рекламку взяла. Хочу посмотреть, что сейчас будет в Альди. Ну, продукты мне не интересно. Это мне не интересно. Тут все вот для деток маленьких. Уже нужно потихоньку покупать подарки на Рождество. Для мамы я уже подарок купила. Может быть, даже сейчас и заверну его. Я пока не буду говорить, что я купила. Она меня смотрит и увидит. А я не хочу. А вот для племянника можно что-нибудь посмотреть. Для младшего племянника. Он вот такие вот машинки очень любит. Просто обожает их. Может быть, такие машинки взять. Ну, посмотрю сейчас. О, тоже вон всякие парки. И синенькая есть, и зелененькая. Так, тут мне ничего не надо. Это для машины. Птички. Корм для птичков у меня еще с того года остался. Я повешу потом попозже. Лыжи. Вот все для... А, не коньки, а я лыжи. Ну, что-то ничего путевого нету. И вот какая-то еще бумага. Вот. Смотрите, тоже бумага. 2 метра. И стоит уже 99 центов. Так что тоже неплохо. Еще даже дешевле, чем я купила. И вот какая-то 10 метров и 5 метров. Тоже 99 центов. Но это фолия, как я понимаю, она как прозрачная. Я так думаю. Просто как целлофан. И вот на нем вот такие вот рисунки, звездочки. Но мне такая не нужна. Это вот будет... Это будет в четверг, 15 ноября. Вот такие вот у меня тоже есть. Мне не нужно. И бантики такие есть. Свечи у меня полно. Ну, в общем, ничего, чтоб я бы купила. В общем, начинаю запаковывать мамин подарок. Это вот все мое, это всякие ленточки разные.
Приготовила ножницы, такой вот скотч. А эта бумага еще с того года. Это остатки, а это вот новая. Здесь тоже по 10 метров. А это прозрачная, если, например, букет заворачивать, то в такую вот прозрачную. Вот так вот. Я считаю, такой бумаги никогда не бывает много. Она всегда нужна. Новый год он всегда. И нужны какие-то подарки запаковывать. И вот такие еще бантики я нашла. Так что... И в этот раз я решила подарки делать заранее. А то всегда все в кучу, а подарки, они не всегда дешевые, поэтому лучше это все сейчас приготовить, и тогда получается не так сильно много растрат. Оно, конечно, ты тратишься, но не все это все в кучу. А сейчас вот я сделаю маме подарок, на следующей неделе там Ромкиным родителям, племянникам, и так по чуть-чуть, и к Рождеству будут все подарочки готовы. Так, надо выбрать, какой подарок я буду заворачивать. Я, наверное, вот, заверну маме вот в такой. Она любит вот такой цвет, сиреневый. И я заверну для нее в сиреневый цвет. Ну вот, такой получился подарок для мамы. Так что... один подарочек готов. Вроде бы неплохо получилось. Так что, мам, догадывайся, что мы тебе подарим на Новый год. Сейчас хочу свечи в порядок привести. Они сильно сгорели, а внутри вот тут пусто. И эти края мне надо обрезать. А то, когда вот так со стороны смотришь, то фитиля со стороны не видно. Сейчас обрежу. Это так и огня не видно. А когда она вот так ровненько на уровне этого фитиля, то красивее. Сейчас все сделаем. У нас вечером такой туман. Сейчас 10:30. Уже так спать хотим. Так что всем спокойной ночи. И пока-пока. Пушок, ты спать не собираешься? Пушок. Ну давай бай-бай будем. Пушочек. Давай. Take off.